Здравствуйте, вы смотрите актуальное интервью в студии Власий Сергеев. В Якутии в прошлом году дорожные работы проводились на объектах общей протяженностью 231 километр. Объем финансирования составил 3 миллиарда рублей средств Республиканского дорожного фонда и федерального бюджета. Какие дороги полностью обновились и на каких участках произведен капитальный ремонт? Об этом нам расскажет генеральный директор управления автомобильных дорог Республики Саха-Якутия, народный депутат Госсобрания Иль-Тумен Семен Филиппов. Семен Васильевич, здравствуйте. Здравствуйте. Семен Васильевич, с какими результатами завершился дорожно-строительный сезон прошлого года? 2021 год мы завершили успешно. Скажу, что благодаря нашим подрядным предприятиям, нашим дорожникам, все плановые задания, которые были намечены на 2021 год, выполнены полностью. Мы работали на 23 объектах, где объем работ был 3 миллиарда рублей. И далее, благодаря тому, что мы работаем и с федеральным центром, дополнительно нам было выделено еще 150 миллионов рублей, и еще 2 участка мы сделали, отремонтировали и привели в нормативное состояние. То есть работа была на 25 объектах, и все работы были фактически завершены в ноябре месяце. Дорожные работы велись на всех наших региональных автодорогах. Это Нам, Амга, Умнас, Анабар, Яна, Мирю, Хатасе, Бютюн, Хамбала, Хаймико. На этих дорогах мы вели работу, и в рамках национального проекта нам удалось привести в нормативное состояние 221,8 километров автодорог. И, как я уже говорил, 150 миллионов нам дополнительно выделено, и мы на них привели в нормативное состояние еще 10,6 километра. То есть в общей сложности мы привели в нормативное состояние в рамках национального проекта безопасные и качественные автодороги 231,68 километра дорог. Но каждый год у нас так получается, что 3 года идет проект национальный безопасной качественной автодороги. И первый год мы привели в нормативное состояние 122 километра, в прошлом году 221 километр. И уже в 2021 году 232 почти километра автодорог. То есть у нас идет наращивание. Семен Васильевич, не можем мы не поговорить, конечно же, о стандартах и качестве выполненных работ. Отвечают ли дороги, построенные или реконструированные по национальному проекту, всем стандартам качества и безопасности? У нас дорожное предприятие обладает вообще всем необходимым для того, чтобы качественно производить работу. И речь идет не только о спецтехнике, но и оборудовании для проведения контроля качества дорожного полотна. Более того, специалисты нашего управления много раз выезжают на объекты с контрольными проверками. Также по заказу нашего ведомства на ремонтных участках постоянно осуществляется строительный контроль со стороны независимых специализированных организаций, которые находятся на объектах круглосуточно. Что касается безопасности, то перед нами стоит задача в 3,5 раза уменьшить смертность на дорогах к концу 2024 года. Мы постепенно движемся к этому. И в 2017 году показатель смертности на дорогах составил 112 человек. А в этом году число погибших составило 69 человек. То есть мы сократили тяжкие последствия от дорожно-транспортных происшествий почти в 2 раза. В продолжение скажу, что особое внимание в текущем дорожном сезоне уделялось монтажу уличного освещения в транзитных населенных пунктах. Как раз это и касается безопасности на дорогах. В этом году общая протяженность опор наружного освещения составила 25 километров.
на транзитных населенных пунктах. Также для обеспечения безопасности дорожного движения на отремонтированных участках установили 2041 дорожные знаков, оборудовали 34 автобусных остановки, установили 15 тысяч погонных метров барьерных ограждений, 4516 сигнальных столбиков, нанесено более 162 тысяч метров дорожной разметки. Ну и особая эффективность профилактики дорожно-транспортных происшествий играют у нас камеры автоматического фото-видеофиксации правонарушений. Сегодня они у нас действуют на автодорогах и федерального, и регионального, и межмуниципального назначения. В 2017 году нашему управлению была передана часть полномочий по сопровождению камер автоматической фото-видеофиксации правонарушений. И с этого времени мы провели большую работу и из 53 довели количество камер до 154 единиц. Будет установлено еще 80 таких технических средств. В этом же году, во втором квартале, мы планируем заключение контрактов по 30 комплексам фото-видеофиксации. Места установки у нас определяются с учетом рекомендаций ГИБДД. Обозначили мы, да, объем работ, действительно прозвучали очень впечатляющие цифры и показатели. А хотелось бы теперь поговорить о технологиях, да, которые применяются дорожниками. Собственно, какие технологии были применены? В рамках нацпроекта, одним из целевых показателей при реализации нацпроекта являются новые наилучшие технологии повторного применения. Это примерно 30%. Так на дорогах ХАТАС и у нас внедрялись технологии повторного применения переработанного асфальта, бетона. Также из инноваций можно назвать сетчатые конструкции для защиты от эрозии и оползней откосов автодорог, технологии стабилизации грунтов земляного полотна с применением стабилизации цементного покрытия. Все они позволяют нам качественнее строить и ремонтировать дороги. Надо отметить, что без впечатляющий объем работ мы просто не успели бы такой объем работ сделать без применения этих новых технологий. И за все 3 года реализации нацпроекта эти новые технологии постоянно нами применяются. Семен Васильевич, мы говорим о том, что были применены современные технологии, были построены дороги, которые отвечают стандартам национального проекта. Да. Что же касается сохранения автодорог, какие меры принимаются, чтобы, собственно, сохранить наши новые дороги? Конечно, при заключении контрактов подрядчик берет на себя гарантийные обязательства по содержанию автодороги. Вместе с тем у нас есть проблемные участки. Особенно это касается автодороги УМНАС, это по простонародье Покровский тракт, где отмечается очень большой грузопоток и очень большие большегрузные автомобили там постоянно курсируют. И надо сказать, что они идут с нарушением, конечно, весовых всех норм, да. И в этом году впервые в рамках регионального проекта «Общественные меры развития дорожного хозяйства» мы установили автоматический пункт высокогабаритного контроля. Это на 65-м километре автодороги УМНАС. Объект был запущен в тестовом пока режиме. Участок под его размещение протяженностью 1 километр был заасфальтирован в 2 слоя с укреплением основания дороги. И установлены барьерное ограждение, дорожные знаки, наружное освещение и проведена волоконно-оптическая связь. То есть все это делается, конечно, для сохранности автодорог. Вы понимаете, у нас же в связи с тем, что эти тяжеловесные
автотранспорт входит, у нас, конечно, мы свои дороги, колейность появляется, то есть портим свои дороги. Семен Васильевич, хотелось бы, да, узнать, что же делается по налаживанию автотранспортного сообщения в части строительства мостов? Как вы знаете, в республике ежегодно наращивается масштаб дорожных работ в рамках реализации нацпроектов. Как итог, значит, введены в эксплуатацию сотни километров автодорог. Вот. И вместе с тем, совместно с Министерством транспорта и дорожного хозяйства Республики Саха-Якутия мы ведем тесную работу с федеральным центром по финансированию ремонта и реконструкции капитальных объектов. Благодаря взаимодействию как раз с федеральным центром, да, мы с Росавтодором, нам удалось добиться финансирования строительства 3 мостовых переходов. Это в Усмайском, Ленском и Тампонском районах. И в следующем году, вернее, в этом году, в 2022 году, мы завершаем возведение крупного 326-метрового моста через реку Алахью в Усмайском районе и мост через реку Нюя в Ленском районе, это 183 метра. Вот. Подчеркну, что работа по реконструкции мостов идет с опережением графиков. Вот. Например, объект в Ленском районе должны были сдать в 2023 году, но строители планируют сдать значительно раньше, то есть в нашем осенью 2022 года. С сентября также начаты работы на реке Менкуле, где предстоит ввести в строй после реконструкции еще один крупный 326-метровый мост в 4-м квартале 2023 года. Ага. Ну что ж, Семен Васильевич, благодарим вас за информацию и уверены, что в новом году вас ждет также много работы и вы совсем справитесь. Спасибо, удачи. Напомню, об итогах дорожных работ нам рассказала генеральный директор управления автомобильных дорог республики, народный депутат Госсобрания Иль-Тумен Семен Филиппов. Но это было актуальное интервью. Всего доброго.